Напередодні всесвітнього дня поштовиків Укрпошта пропонувала своїм клієнтам приєднатися до акції під назвою За мир в єдиній Україні, а для цього надіслати рокописну частинку своєї любові та підтримки у різні куточки країни з побажаннями миру та єдності. Адже говорять, що листи написані власноруч дійсно справжні У всіх областях. Украины задумались о том, что нет ничего важнее человеческой жизни. И те потери, которые коснулись каждой области, каждой семьи, которой это прикоснулось, поняли, что нет ничего дороже, и нужно что-то делать, чтобы эту войну остановить. И Укрпочта, как национальный оператор, присоединилась к этой акции и провела ее сегодня и завтра будет продолжена во всех областях Украины. И каждое письмо, которое было сегодня отправлено во все областные центры, к официальным лицам курьерская доставка очень быстро будет доставлена. В каждом письме есть пожелания. Есть пожелания, в первую очередь, о мире. І тому цей голос кожного жителя України, котрої хотя, щоб услышали люди, які приймають рішення. Це саме головний меседж цього міроприяти. 8 жовтня у поштовому відділенні Святогірська до запропонованої поштовиками акції, крім дорослих, приєдналися й діти-переселенці з різних куточків Донбасу, що наразі відпочивають в оздоровчому комплексі Смарагдове місто розлучений з рідними та близькими людьми через сумні події, малечі підлітки залюбки скористалися нагодою надіслати звісточку про. А кому ты пишешь письмо? Бабушке. А где она живет? В Донецке. А с какими словами ты к ней обращаешься? Что ты ей пишешь? Ну, то, что я очень скучаю, хочу ее увидеть. Вот. Ну, напишу там вопрос, как она там написала, что у меня все хорошо. Вот. А ты сама из Донецка или Света? Я из Донецка. Мы здесь, пока в лагере, находимся в Изумрудном городе. Сегодняшняя акция, она хорошая, позитивная. Да, она ну, мне кажется, она мне поможет. То есть я хоть как-то бабушке -то напишу, расскажу. Кому ты собираешься писать письмо? Я брату двоюродному. Что ты ему хочешь сказать, что сообщить? Ну, то, что у меня все хорошо. Ну, то, что мы сейчас находимся в Славяногорске. Уже второй месяц ну, в лагере мы отдыхаем. Ну, то, что скучаю за ним. Иногда созваниваемся так со связью плохо. Так, ну, у меня все хорошо. Спрошу, как он там, ну, чтобы тоже мне писал. Ну, письмо он дойдет, адрес, и в дальнейшем он будет мне писать. Папе. Папе, а где он живет? В Горловке. Папа, мама, Денис, я и бабушка. Папе, маме и Алёне. И мне. Что ты хочешь им написать? Я люблю. Что скучаешь, да? Да. Я с города Донецкая школа, интернат номер один, вот, в Ленинский район. Писала письмо директору нашей школы, вот уже его отправила. Писала о том, как мы соскучились, как мы ее ждем, любим. Писала еще благодарность от нее, потому что она нам все-таки обеспечила безопасность, много для нас сделала. Ну, она прочитает, думаю... Їй понравиться. нашого директора зовут Волкова Ольга Ніколаївна. Хлопці і дівчата, опинившись у вирі воєнних подій, по дорослому сприймають теперішню ситуацію в рідній країні. Тому свій головний меседж деякі з дітей адресували президенту держави. Богдана, кому ти пишеш письмо? Петру Порошенко. А о чем ты хочешь его попросить или что ему рассказать? Ну, чтобы поскорее закончилась ну, война, был мир над головой, чтобы мы все возвратились ну, домой. Ну, скучаем по родным, по нашим преподавателям. Ну и хочется уже поскорее возвратиться. Чтобы на Украине и в нашем Донецке был мир. Чтобы не было слышен пули, свиста, плач детей. Чтобы мы вернулись в Донецку, нашу школу интернат Ти думаєш, твоє письмо дайде до адресата і он услышить. Я сподіваюся, що слышить наше прямо, що ми просимо від нашого Донецького інтернату. І то, що в буде все добре. Усі листи написані, проштамповані і з кур'єром вирушають до адресатів з 24 областей України. До того ж, в рамках акції з нагоди міжнародного свята Укрпошта випустила художній маркований конверт Всесвітній день пошти. Государственное предприятие «Укрпочта» выпустило специальный маркированный конверт тиражом 900 тысяч примерников. Завтра в 13.00 по всех областных центрам в Украине, в городе Киеве будет проведено спецпогашение, специальный штемпель, который будет приурочен к этой акции. Эти конверты специальным штемпелем будут филаристической ценностью и ценностью той, самой главной, что сможет остановить войну. Щодня виконуючи свої професійні обов'язки, поштовики приносять у домівки приємні звістки та останні новини, доставляючи передплатникам сотні екземплярів, журналів і газет, а також дарують раді спілкування, скорочуючи відстань між адресатами. В слов'янському центрі поштового зв'язку ці функції сумлінно виконують 350 поштових працівників, які так само як і колеги з інших міст та регіонів у свої професійне свята приймають щирі вітання та слова вдячності. У нас працює ці почтовых отделений связи, мы все открыты, мы приглашаем всех жителей города и района посетить наше почтовое отделение, мы оказываем больше 200 видов услуг, все услуги мы оказываем в полном объеме, работаем в обыкновенном режиме, пожалуйста, приходите, посещайте наше отделение связи. Я хочу от всей души поздравить всех работников почтовой связи с наступающим праздником, Всемирным днем почты. Пожелать всем счастья, здоровья, благополучия, а самое главное – мира. Почтовые работники, наши работники, почтальоны, начальники отделения, операторы с достоинством во время АТО проявили себя. Мы работали, предоставляли все виды услуг. Поэтому самое главное – мира им, и благополучия и здоровья. Я хочу поздравить всех с профессиональным праздником, всесоюзным днем почты, в первую очередь поставщиков всей Донецкой области, которые на сегодняшний день работают, исполняют все свои обязанности, почты, посылки, переводы, все услуги мы оказываем, вся почта работает. И всех жителей Донецкой области с этим праздником, и мира, добра всем.